Татарстан вступил во второе столетие своей новой истории и идет вперед, невзирая на вызовы времени. По-прежнему забота о жизни и здоровье граждан остается главной задачей республиканских властей. Слаженная работа всех служб позволяет держать ситуацию с распространением коронавируса под контролем. Прививка – важнейшее условие возвращения к обычной жизни. Полная вакцинация составляет 93% от плана. Забота о людях – основа национальных проектов. В этом году в Татарстане на них выделено 34 миллиарда рублей из федерального и республиканского бюджетов. Построено и отремонтировано более 555 важнейших объектов – детсады, школы, дома культуры, общественное пространство, спортивные залы, дороги. Большое внимание уделяется окружающей среде. Это строительство и реконструкция очистных сооружений и станций водоподготовки, рекультивация несанкционированных свалок, расчистка водных объектов и многое другое. В рейтинге качества жизни в регионах России, который впервые составило Агентство стратегических инициатив, республика входит в топ-5. Неизменны общественно-политическая стабильность и межнациональное согласие. 2021 был объявлен годом родных языков и народного единства. Концерты, выставки, научные конференции, издание книг, открытие памятников, проведение праздников разных народов. Все это способствовало созданию условий для сохранения и развития языков и культуры представителей всех национальностей. Еще одним значимым событием стал объявленный в России Год науки и технологий. 30 сентября состоялось торжественное заседание, посвященное 30-летию со дня основания Академии наук и столетию республиканской академической науки. Традиции академической науки продолжают лауреаты. Международная Арбузовская премия вручена ученому Купу Ламмерцма. Обладателем международной премии имени Туполева стал директор опытно-конструкторского бюро имени Люльки Евгений Марчуков. В Казанском федеральном университете профессору МГУ Иджату Сабитову вручили международную медаль и премию имени Лобачевского. Два трудовых коллектива из Татарстана получили премию правительства России в области науки и техники за создание экологически безопасного производства поликарбонатов на Казанёргсинтезе и разработку ансата на Казанском вертолетном заводе. О важности научных исследований Рустам Минниханов говорил 30 марта с учеными лаборатории нейронауки и когнитивных технологий Университета Иннополис. Старший научный сотрудник лаборатории Владимир Максименко стал лауреатом премии президента России в области науки и инноваций для молодых ученых за 2020 год. Без научно-технических достижений невозможно развитие промышленного потенциала. Экономика республики выдерживает непростой вызов времени. Объем валового регионального продукта по итогам года оценивается в 3,2 триллиона рублей при темпе роста 103,8% в сопоставимых ценах к уровню прошлого года. Индекс промышленного производства по оценке превысит 108%. Объем отгруженной продукции превысил 3,7 триллиона рублей. Объем продукции в сельском хозяйстве – 250 миллиардов рублей. Стабильно развивается топливно-энергетический комплекс. Ожидается, что годовая добыча нефти составит более 34,5 миллиона тонн, что выше уровня 2020 года. Нефтегазохимическая отрасль по-прежнему локомотив экономики республики. Об этом шел разговор в июле в Альметьевске на нефтяном саммите Татарстана. За счет современных технологий мы сумели не только сохранить уровень добычи, но мы пошли в то направление, которое у нас в стране не было. Это битумная нефть. Если я не ошибаюсь, наверное, порядка 300, по-моему, наших патентов, которые позволяют нам сегодня на отечественном оборудовании добывать битумную нефть. Но самое главное, структурно мы из сырьевого превращаемся в обрабатывающий. В 2021 году были реализованы многие крупные инвестиционные проекты. Рекордное количество – 7 новых производств ввела в строй компания «Татнефть» на нефтеперерабатывающем заводе «Танека». В том числе производство смазочных материалов, установка каталитического крекинга, установка по производству водорода и другие. ТАИФ-НК – комплекс глубокой переработки тяжелых остатков. Нижнекамск-Нефтехим – производство по выпуску новых видов продукции. КАМАЗ – линейка автомобилей поколения К5. В июне предприятие посетил председатель правительства России Михаил Мишустин.
Daimler КамАЗ РУС презентовал новый магистральный тягач с двигателем экологического класса Евро-6. Хайер начал строительство 4-го умного завода холодильного и морозильного оборудования на территории индустриального парка в Набережных Челнах. В Алабуге серийное производство российских премиум-седанов «Аурус Сена». Разрешение на запуск завода в режиме видеоконференции дал президент России Владимир Путин. Татарстан и так у нас в передовиках по очень многим показателям, но за счет появления современных рабочих мест, увеличения налоговых поступлений, которые необходимы для решения социальных задач, Татарстан сделает еще один шаг вперед. Достижений было много. В особой экономической зоне Алабуга производство панпрекурсора. Компания «Кастамону» запустила 3-ю линию производства ламината. Зеленодольский завод имени Горького спустил на воду малый ракетный корабль «Град» и 2 лацмейстерских судна. Ход выполнения гособоронзаказа оценил министр обороны России Сергей Шойгу на Казанском авиационном и вертолетном заводах. Рустам Минниханов возглавил совет директоров ПАО «Туполев». Оказана поддержка 34 тысячам предприятий малого и среднего бизнеса. Финансовую помощь получили 19 тысяч предпринимателей Татарстана на сумму 42 миллиарда рублей. Развивается интернет-торговля. Запущены распределительные центры «Озон», «Wildberries», татарстанская торговая площадка «Казань-Экспресс». Начаты основные строительные работы на важнейшей для страны трассе М-12 Москва-Казань. Быстрыми темпами возводится Вознесенский тракт. Несмотря на засуху, Татарстан собрал 2,4 миллиона тонн зерна. Наиболее весомый вклад в республиканский каравай внесли аграрии Чистопольского, Алексеевского и Арского районов. Республика сохранила высокий уровень инвестиционной привлекательности и заняла 2-е место в рейтинге после Москвы. В апреле в Казани прошло заседание Межправительственного совета Евразийского экономического союза. В июне прошел Международный экономический саммит «Россия-Исламский мир» «Казань-саммит-2021». В течение года Казань при поддержке и участии Рустама Минниханова приняла и другие международные мероприятия. Татарстанский нефтегазохимический форум, торжественную церемонию объявления лауреатов премии «Глобальная энергия» 2021 года. Пандемия COVID-19 заставляет страны действовать сообща. В октябре прошли первые учения мобильных бригад при чрезвычайных ситуациях биологического характера под эгидой Всемирной организации здравоохранения. В ноябре Татарстан принял участников международных маневров «Нерушимое братство» по отработке миротворческих операций. Делегация Татарстана во главе с Рустамом Миннихановым посетила Саудовскую Аравию, где приняла участие в заседании группы стратегического видения «Россия-Исламский мир». Состоялись официальные визиты в Киргизию, Турцию, Казахстан, Узбекистан, Туркменистан, Боснию и Герцеговину. Стабильна общественно-политическая обстановка. В новом составе Госдумы интересы Татарстана представляют 15 человек. 14 из них вошли во фракцию «Единой России». Прошла всероссийская перепись населения. Мы на 1-м месте в Приволжском федеральном округе и на 7-м среди регионов России по числу жителей, проголосовавших на портале госуслуг. Международный форум «Казань Digital Week 2021» подтвердил высокую востребованность цифровизации во всех сферах жизни. К высокоскоростному интернету подключены тысячи социально значимых объектов. Медицинская отрасль продолжает развивать высокотехнологичные направления. В Набережных Челнах открыто новое здание филиала Республиканского клинического онкологического диспансера. В Казани на базе ДРКБ начал принимать пациентов Центр детской онкологии, гематологии и хирургии. Сейчас поддержка как никогда нужна и самим врачам. В июне президент Татарстана Рустам Минниханов вручил казанским медикам ключи от 135 квартир в новом доме по программе социальной ипотеки. Новоселье отпраздновали врачи и в Набережных Челнах. Также первичное звено здравоохранения получило 458 специализированных автомобилей. В республике выполняются все социальные программы. Построено 2 миллиона 683 тысячи квадратных метров жилья, что больше прошлогоднего уровня. Ведется системная работа по долгостроям. По итогам 10 месяцев завершено строительство 9 проблемных домов. Свои квартиры получили более 2300 обманутых дольщиков. В 248 квартир расселены граждане Казани из аварийного жилья в рамках национального проекта «Жилье и городская среда».
В рамках президентской программы «Наш двор» благоустроено 1074 территории. В этом году построено 17 детских садов, 7 школ, отремонтировано 528 объектов образования. Под патронажем государственного советника Татарстана, председателя попечительского совета Республиканского фонда возрождения Ментимира Шаймиева развивается уникальный образовательный комплекс «Одамнар». Открыты новые гимназии в Набережных Челнах и Актаныше. На 9-м национальном чемпионате «Молодые профессионалы» WorldSkills Russia сборная Татарстана завоевала 80 медалей и 21 медальон. Всего же в чемпионатном цикле этого 2020-2021 года у республики первое место в общероссийском медальном зачете. Молодые профессионалы из Татарстана внесли значительный вклад в победу национальной сборной WorldSkills Russia на чемпионате по профессиональному мастерству EuroSkills Graz 2021. В 2021 году завершилось строительство крытой части самого большого в Европе уникального экстрим-парка «Урам». В этом году в республике благоустроено более 70 общественных пространств. Набирает обороты программа реновации детских лагерей отдыха и других молодежных объектов. На заседании правления молодежного форума Организации исламского сотрудничества было принято решение о присвоении Казани статуса «Молодежная столица АИС-2022». В 2022 году Татарстан отметит 1000-столетие принятия ислама в Волжской Булгарии. Ремонт дорог, строительство соборной мечети, возведение нового административного корпуса медресе Мухаммадия, переиздание первого печатного Корана. Об этих проектах говорили на празднике Изга Болгарджина. 21 июля прошло торжественное освящение воссозданного собора Казанской иконы Божьей Матери. Этот год подарил много ярких культурных событий и спортивных достижений. Татарстан отметил юбилеи выдающихся поэтов Габдуллы Тукая и Мусы Джалиля, писателей Фатиха Амирхана и Хади Такташа, композиторов Назиба Жиганова, Сары Садыковой, Рустема Яхина и Софьи Губайдуллиной, художника Николая Фешина. В Казанском парке Победы открыт памятник воинам-интернационалистам. Республику прославили композитор Эльмир Низамов, лауреат премии президента России. Драматург Дина Сафина, победитель национальной театральной премии «Золотая маска» за спектакль творческой лаборатории «Угол» Фонда поддержки современного искусства «Живой город». Специальная премия «Золотая маска» вручена художественному руководителю и директору Казанского театра имени Качалова Александру Славутскому. Героическую золотую олимпийскую медаль привезла в Казань фехтовальщица Марта Мартьянова. Команда по волейболу на Олимпиаде завоевала серебряные медали. Большой вклад в этом успехе у игроков казанского «Зенита». Уроженец Бугульмы, пловец Александр Красных стал серебряным призером Олимпийских игр. В международном ралли «Дакар-2021» спортсмены команды «КамАЗ-Мастер» заняли весь подиум в категории грузовиков. Спортивный клуб «Синтез» победил в чемпионате России по водному полу. У команды по хоккею на траве «Динамо Акбарс» золотые медали чемпионата России. В Казани прошли первые игры стран СНГ. В 2022 году в столице Татарстана состоятся матчи отборочного турнира чемпионата мира по волейболу. Вот таким он останется в летописи нашей истории. Трудный, яркий и неповторимый 2021. Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучыларыбыз. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Әлеге минутларда студияда мин Эльмира Шарифуллина булырмын. Тапшыруыбызга килеп ирешкән беренче котлау хатын сезнең игътибарга җиткерәбез. Безнең белән булыгыз. Азнакай районы Таллыбүләк авылында гомер итүче әниебез Хәсәнова Фәридә Әхтәм кызының 9нчы гыйнварда туган көне. Кадерле әниебез, гомер юлын якты өлге итеп алырлык,
меңнәргә үрнәк булырлык әниебез. Сине 60 яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканыгыз, яратып, сөеп, аналарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әни, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта таләпчән дә була белдең. Әни, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Син балаларыбызга ягымлы дәү, әни. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыбызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әти-әни бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Әнкәй, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Озын гомер бирсен Ходай дибез. Кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Ринат, улың Руслан, кызларың Лилия, Фирузә, киленең Гөлназ, кияүләрең Юрий, Илнур, оныкларың Таңсылу, Саидә, Зөһрә, Александра, Тимур, Әминә, Ясминә тәбриклиләр. Шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Алда матур җырны кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bütün bunların çeşeklerine yaparlar. Yıldızlarına, kıyaş ayına bulgatırlar. Işık kayıtır idem enkeysinin yanına. Başlı yer gidem kabat senin alna. Enkeyiminin dik dışıları veridem. Yıgırıp bayıtıp dışarına kerere gidem. Enkeyiminin dik dışıları veridem. Yıgırıp bayıtıp dışarına kerere gidem. Ara hayra kaytıp bulmay emkeyelerge. Barı uyular tuğdan yırttan gezelerde. Dünya meşakkatin sazıp şipke koyup. Kaytıp kilik emkeyelerge. Enkeyiminin dik dışılarını veridem. Yıgırıp bayıtıp dışarına kerere gidem. Enkeyiminin dik dışılarını veridem. Yıgırıp bayıtıp dışarına kerere gidem. Bütün bulvar çeşeklerine yaparlar. Yıldızlarına, kıyaş ayına bulgatır. Işık bayıtır idem enkeysinin yanına. Başlı yer gidem kabar senin alda. Enkeyiminin dik dışılarını
Hürmetli тамашачыларыбыз, инде тапшырылбыз ахырына якынлашты. 2022 елның кышы һәммәгезнең дә йортларына бәрәкәт алып килсен. Бәхетле булыгыз. Сезнең белән тагын очрашулар көтеп саубуллашабыз.